Правозахисники Криму вимагають від президента України посилити контроль над міліцією в регіоні. Громадська організація Правозахисний рух Криму відвідала Київ, даби довести факти зловживань та запобігти розв'язуванню заворушень на ґрунті міжнаціональних конфліктів напередодні парламентських виборів до 2012 року. Мы зустрілися с представником организации Невером Кадыровым, и кое в ситуацию, как в Крыму. Мы хотим заострить внимание к проблеме, которая сложилась в связи с несколькими резонансными убийствами, которые произошли на территории Крыма. Вот эти убийства связаны с тем, что Участниками этих событий были представители разных этнических групп. И ситуация на сегодняшний день обстоит так, что на самом деле эти убийства имеют бытовой характер, как бы эти преступления бытовой характер. Но есть ряд обстоятельств, которые могут идти эти убийства сделать основы для предпосылки такой для межнационального конфликта. И здесь основной фактор играет то, как правоохранительные органы будут расследовать эти убийства. Потому что на сегодняшний день, на наш взгляд, эти расследования ведутся необъективно. В некоторых случаях, как, например, ДТП в селе Яркое поле Кировского района Автономной Республики Крым, где наезд по свидетельствам очевидцев, наезд был совершен представителями правоохранительных органов, в результате которого погиб один молодой человек, второй как бы, отделался телесными повреждениями. Вот. Там следствие переводится, то есть ситуация складывается такая, что эти сотрудники милиции пытаются уйти от ответственности и... В уголовном деле фигурирует вообще другое лицо, третье лицо, которое на тот момент и не было в автомобиле. Есть свидетельства, есть свидетельские показания того парня, который... Получил ранение, остался жив. И расскажите, пожалуйста, про другие случаи убийства, о которых вы говорите. Другие случаи убийства. Это случаи в Родниковом, где произошла драка между двумя этническими группами, в результате которой один человек погиб, с одной со стороны одной этнической группы один человек погиб. И три человека получили ножевые ранения в разной степени тяжести. И в данный момент один из потерпевших по этому делу, ему предъявлено обвинение. И он из статуса потерпевшего был, приобрел, так сказать, статус обвиняемого. На момент с совершения этого события были получены от него письменное заявление о том, чтобы мы защищали его права. Вот. И на основании этого заявления наши попытки проконтролировать этот процесс, то каким образом он содержится, то имея живое ранение и справку от врача о том, что он не может содержаться в условиях СИЗО и ЭВС, они игнорируются. По нашей информации, мы знаем, что в камере, где он содержится, коек меньше, чем количество людей, которые содержатся в этой камере. Они спят по очереди. Вот, и в камере курит вот. и на фоне той раны которую он имеет а рано было проникающее ранение в, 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 со, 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 со стороны спины вот до легкого была сделана операция однако несмотря на это он содержится ему предъявлено обвинение вот, следующее дело лекарственное, лекарственное, то есть на фоне э, того, что э, опять-таки участниками этих событий э, были представители э, разных этнических групп э, и то, что э, вероятность э, избежания, исходя из э, вот этого родниковского опыта, э, вероятность избежания справедливого наказания. Имеет место быть да, Мы с, Так же самое да, обращай, обращай, Хотим обратиться В высшие органы власти Для того чтобы этот момент Тоже не вышел Не ушел от их внимания И по всем резонансным событиям Всем резонансным случаям Где так или иначе Были погибшие Люди Чтобы по ним Достаточно серьезным масштабным образом были проведены проверки и справедливость восторжествовала. Как известно, сейчас в Украине состоялись выборы уполномоченного Верховной Рады по правам человека. Скажите, пожалуйста, намерены ли вы обращаться в офис омбудсмена и какую вы намерены поддержку, вы хотели бы получить от офиса полномочия? Ну, основной задачей, нашей задачи всего вот, нашего визита в Киев является именно то, чтобы привлечь, привлечь центральные органы власти к этой проблеме. Есть вероятность того, что виновные, да, избегут наказания. Вот этот uh, момент мы uh, опасаемся этого момента, и поэтому uh, наряду с обращением, которое мы подготовили в администрацию президента и генеральную прокуратуру, мы также подготовили обращение и к Очень нагадаемо, что 8 листопада 2012 года головою ради Рады министров Крыма фактично намісником Януковича назначений колишний міністр внутрішніх справ України Анатолій Могильов.